Life is too short to be of no importance. Жизнь слишком коротка для того, чтобы не обращать на нее внимания, как на что-то неважное. I like to demonstrate it. Я очень люблю демонстрировать это следующим образом. I have a ruler here of 90 centimeters. У меня здесь линейка, на ней 90 сантиметров. Every centimeter, one year of our life, in average. Каждый сантиметр — это в среднем один год нашей жизни. For me, some is gone. Лично для меня уже часть этой линейки закрыта. I'm not sorry, I lived very good. Вы знаете, я не жалею об этом, потому что я очень хорошо прожил эти годы. But it's gone. Но эти годы ушли. And maybe after 80, I will not be so fit anymore. И может быть, после 80 я уже не буду в такой хорошей физической форме. That's all I have. Это все, что у меня осталось. That's all you have. И это все, что осталось у вас. Maybe some of you a little bit more. Может быть, у кого-то из вас осталось немножко But that's больше. All you have. Но это все, что у вас осталось. To fit in your dreams. Для того, чтобы осуществить свои your мечты. Visions. Для того, чтобы осуществить your то, что вы видите, вашу страсть. Для того, чтобы сделать свою жизнь достойной. Your love. Вашей любви. Everything in here. Всего. Всего, что есть в вас. And one day is gone. День еще один пройдет. And one day you're old. Придет день, когда вы станете старыми. You sit in your chair. И вы будете сидеть в своем кресле. And you ask yourself, was it a good life? И вы зададите себе вопрос, а была ли у меня действительно хорошая you know, жизнь? You will die one day. Вы ведь все знаете, что когда-нибудь вы умрете. What will you put into your life? Чем вы заполните свою жизнь? Life is too short to be of no importance. Жизнь слишком коротка для того, чтобы не обращать на нее внимания.